Мы приветствуем всех на канале Школа Mini Warpaint, и сегодня мы соберем один из наших новых наборов орхидею Phalaenopsis. Сборку я покажу на примере размера L, масштаб 1:24. Для сборки нам понадобятся следующие инструменты: острый цанговый нож, или лучше скальпель, пинцеты и наждачная шкурка. В моем случае лезвие скальпеля зажато в ручку цангового ножа. Пинцеты я использую с острыми губками, с изогнутыми губками и с широкими плоскими губками. Наждачная шкурка у меня разных размеров, наклеена на металлическую основу. Приступим к сборке. Сначала нужно снять необходимые детали с основы. Режем скальпелем. У скальпеля должен быть острый кончик. Это ключевой момент для работы. Рез осуществляем под углом, чтобы на детали осталось минимальное количество заусенцев, и деталь снялась максимально чисто, потому что деталь не всегда можно обработать шкуркой или надфилем. Таким вот образом мы аккуратно обрезаем поддержки. Данный набор имеет не очень много поддержек, поэтому работа несложная и недолгая. Проверяем, все ли поддержки мы отделили. Наша ветка готова. Теперь снимаем корни. Корни у орхидеи, как правило, находятся на виду. Когда я режу под углом, лезвие у меня идет в точку стыка поддержки и детали. Если деталь нетравная, а поддержка полутравная, между ними образуется стык, в котором удобно производить рез. Важно поймать этот стык, и если все сделать правильно, оставшийся от поддержки пенек будет не очень заметным. Вот вы можете видеть, кончик лезвия обломился, что неизбежно в работе и что немного усложнит мне работу. Наши корешки готовы. Теперь снимаем листики. Листьев у орхидеи немного, поэтому 3 пары на одно растение будет вполне достаточно. Готово. Теперь возьмем пинцет, аккуратно зажмем в него листики и шкуркой или надфилем аккуратно подчистим штыки. Мы подготовили листики. Также от заусенцев можно почистить и веточки. Аккуратно зажимаем деталь в пинцет, оставляя с краю только то, что надо сточить, и подчищаем. Большинство заусенцев видно не будет, потому что тут будут цветы, которые будут достаточно плотно скомпонованы, и они будут перекрывать все заусенцы. Приступаем к снятию цветов. Я не буду записывать процесс снятия всех цветов, потому что их понадобится много.
Вот он, наш цветок, состоящий из двух деталей. Мы сняли наши листики. Их тоже может понадобиться зачистить. На листиках остались небольшие пеньки от поддержек. Мы берем шкурку и легкими движениями их подтачиваем. Все наши части подготовлены, пора перейти к сборке и пайке. Паяю я на припой и POS 61. Я использую самый тонкий припой, так удобнее контролировать количество припоя, которое будет взято на жало паяльника. В работе я использую паяльную станцию Lucky 936D с тоненьким медным жалом. Как я неоднократно говорил, фототравление можно собрать и на клей, но лично мне сподручнее собирать на пайку. Основной стебель под цветами показался немножко коротковатым в основании, и я решил немного его удлинить за счет тоненькой латунной проволоки. Перед лужением я покрываю все детали ортофосфорной кислотой, она снимает окисел и упрощает процесс пайки. Также в работе я постоянно использую инструмент третья рука, без которого в работе как без рук. Вот мы подготовили нашу ветку.
Для удобства работы с цветами я максимально отогнул в сторону черешки и развернул так, чтобы они были максимально разнесены друг от друга, минимально пересекались, чтобы цветы не накладывались друг на друга. Сильно и часто детали гнуть нельзя, иначе металл может устать и детали начнут ломаться. Мы максимально отогнули все черешки, и теперь их надо облудить. Берем припой и наносим на паяемые поверхности, предварительно протертые фосфорной кислотой. Далее начинаем набирать цветочки. На кончике ветки, как правило, будут находиться самые маленькие цветы, в основании самые крупные. Сначала трехлепестковую часть, потом двухлепестковую. Один цветок собран. Сборку остальных мы ускорим и перейдем к следующему этапу. Самая сложная часть позади. Сейчас подготовим к сборке листья. Их нужно будет изогнуть, а на растении делать это будет неудобно. Зажимаем лист в пинцет, чтобы не сломать, и вторым пинцетом аккуратно изгибаем.
Теперь берем стебель и зажимаем его вверх тормашками. Обмазываем ортофосфорной кислотой. Лудим. Теперь начинаем надевать на него листья. Обмазываем ортофосфорной кислотой корни и надеваем вплотную к листьям. Орхидея готова. Осталось отогнуть корни вниз и покрасить. Не забывайте нажимать лайк, колокольчик, подписаться на нас в социальных сетях, чтобы не пропустить новые видео, статьи и наши новые инструменты и материалы для диорам. С вами были Сергей Попков и школа Mini Warpaint. Пока.